На конкурс «Дети читают стихи». Юшко Екатерина, 9 лет, город Красноярск. Николай Суриков, детство. Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь на санках по горе крутой. Вот свернулись санки, и я на бок хлоп, кубарем качуся под гору сугроб. А друзья-мальчишки, стоя надо мной, весело хохочут над моей бедой. Все лицо и руки залепило мне в снег. Мне в сугробе горе, а ребятам смех.